Любишь анекдоты? А если они пошлые? Подписывайся на канал, если хочешь поднимать себе настроение каждый день. Бывший написал ночью: «Как хорошо спится после минета». Вежливо ответила: «Рада за тебя». А кому делал? Странно, почему он так взбесился? Что тебе не нравится, когда девушка делает это в постели, храпит, а во время кса, особенно во время кса? Галя, ну а если я за неделю себе никого не найду, можно я приду борща поесть? Никакого борща. Вали отсюда, чтобы глаза мои тебя не видели. Галя, ну а если я за 2 недели себе никого не найду, можно я приду и ты мне носки, рубашки постираешь? Какие нафиг носки, рубашки? Вали отсюда, чтобы глаза мои тебя не видели. Галя, ну а если я за месяц себе никого не найду, можно я приду? Но это самое. Ну, если за месяц. И никого, ну тогда приходи. Но только сзади, чтобы глаза мои тебя не видели. Если вам нравятся наши анекдоты и вы хотели бы читать больше, то мы создали сайт с пошлыми и не только анекдотами. Кратко, удобно, смешно. Если ваши глаза закрыли мягкие ручки, в спину уперлась пышная грудь и пухленький животик, а сзади послышалось: «Отгадай, кто?» В любом случае отвечайте: «Серега, ты что ли?» Поверьте, так наверняка будет лучше.